me emociono bastante. Я когда слышу, когда дети поют, меня всегда это эмоционально поднимает. E essa letra tem um significado muito poderoso para a igreja do Senhor. И эти слова этой песни имеют очень сильные послания для церкви Господа. É importante estar atento, porque é de lá que vem o socorro. И очень важно, чтобы быть внимательными тогда к тому, когда придет спасение. Gostava de agradecer a presença de todos. Хотел бы поблагодарить за присутствие всех. Agradecer porque vocês escolheram hoje fazer parte desta família. Поблагодарить за то, что вы избрали быть сегодня частью этой семьи. Separaram um pouquinho do tempo para estar aqui junto conosco, Что вы выделили своего времени немного, чтобы быть здесь с нами. contemplando, adorando a Deus, escutando mensagens tão poderosas. Созерцая и наблюдая Господа в Его важных посланиях. Quero dar as boas-vindas a todos que estão aqui presentes, Добро пожаловать всем присутствующим, aqueles que já fazem parte da nossa família aqui em Portimão, тем, кто уже является частью семьи нашей в Портимау, aqueles que estão vindo pela primeira vez. те, которые пришли сюда в первый раз. Que Deus derrame uma bênção especial sobre a sua casa. Пусть Бог изольет особенное благословение. Que Deus possa fazer deste dia não um dia como qualquer outro, mas um dia especial. Чтобы этот день был не таким, как все обычные, но особенным. Um dia de reencontro, um dia de reconstrução. День, чтобы опять встретиться и перестроить. Também queria agradecer muito, primeiramente, a Deus, não é? Хотел бы поблагодарить, конечно, во-первых, Бога Pelo privilégio de poder estar aqui. за то, что дал нам привилегию присутствовать, Tivemos alguns dias de descanso. что мы имеем несколько дней отдыха. Foram curtinhos, mas foram muito benéficos. Были эти дни короткими, но очень плодотворными. E agora voltamos à labuta. И опять сейчас возвращаемся в борьбу. Gostava de pedir a vossa atenção para estudarmos um pouquinho a palavra de Deus. Хотел бы, чтобы вы были внимательными к тому, что мы будем изучать немножко Слово Божье. Gostava de pedir que pudesse pelo menos tirar o som do telemóvel, se for necessário, Хотел бы, чтобы вы понизили звук ваших телефонов, если это porque возможно. o ser que nós vamos nos conectar agora não precisa nem de internet, Потому что та сущность, с которой мы будем соединяться, она не нуждается в интернете. não faz falta ter WhatsApp, nem Facebook, nada disso. Не нужно ему и WhatsApp, и Facebook, ничего из этого. Basta direcionar os teus pensamentos, os teus sonhos ao reino dos céus. Достаточно направить ваши мысли к Царю Небес. E sem qualquer interferência podemos nos conectarmos com o Rei do Universo. Já imaginaram que coisa maravilhosa? И без какого-либо препятствия мы можем соединиться с Царем Славы Вселенной и быть соединены с Ним. A Bíblia é um livro extraordinário. Библия – прекрасная книга. A Bíblia é um livro que em suas palavras tem poder. Библия – это та книга, которая в своих словах имеет силу. Vem superado guerras, vem superado perseguições. Выдержала и преследования, и войны. E hoje temos o privilégio de poder folhearmos a palavra de Deus. И сегодня у нас есть привилегия, чтобы мы могли переворачивать страницы этой книги. E tirarmos lições para o nosso dia a dia. И брать для себя уроки каждодневно. Para tirar o máximo de benefício da palavra de Deus, Чтобы получить наибольшую выгоду из Слова Божьего, devemos também aprender a ler com uma hermenêutica apropriada. мы должны научиться читать ее постоянно и с дерзновением. Alguns pontos interessantes a ter em conta é observar o que a Bíblia disse. И очень важно то, чтобы мы смотрели на то, что Библия говорит. O texto cru e nu, o que está dizendo o texto? То есть просто текст, чтобы смотреть на то, именно что этот текст хочет сказать. Também muito importante a ter em conta é o que o texto quer dizer para mim. И очень важно, чтобы мы смотрели на то, что именно этот текст хочет сказать именно для меня. O que isto significa para a minha vida pessoal. Что это означает для моей личной жизни. E depois, muito importante, é não confundir explicação com aplicação.
И очень важно то, чтобы мы не смешивали внедрение с объяснением. Uma coisa é eu explicar o texto, o que o texto está dizendo. Одно то, что объяснить, что этот текст говорит, Outra coisa é eu aplicar o texto em minha vida pessoal. и другое то, чтобы внедрить этот текст для моей личной жизни. Por exemplo, vou dar um exemplo, ok? Например, 2 de Timóteo, capítulo 2, fala sobre o discernimento no uso da palavra. вторая глава 2 Тимофея говорит о том, как использовать Слово Божье. 2 de Timóteo, capítulo 2, versículo 15 e 16, Итак, 15 и 16 стих. diz assim: procura apresentar-te a Deus aprovado como obreiro que não tem de que se envergonhar, que maneja bem a palavra da verdade, mas evita os falsos profetas, porque produzirão maior impiedade. Старайся представить себя Богу достойным, делателем неукоризненным, верно преподающим слово истины, а непотребного пустословия удаляйся, ибо они еще более будут препятствовать нечестию. Então, Timóteo aí, o texto está dizendo que procure se apresentar a Deus aprovado como obreiro que não tem do que se envergonhar. Итак, этот текст нам говорит, что стараться представить себя Богу достойным, делателем неукоризненным, без слова или преподающим слово истины. O texto está falando sobre a minha integridade. Этот текст говорит нам о том, чтобы мы были внедрены в это. Paulo está falando sobre a harmonia entre a minha palavra, И Павел говорит о том, чтобы была гармония между словом и моим. harmonia sobre aquilo que eu digo, Гармония между тем, что я говорю, com aquilo que eu faço, com aquilo que eu vivo. с тем, что я делаю и как я живу. Paulo exorta Timóteo a empenhar-se para apresentar-se perante Deus como obreiro aprovado. Павел выводит Тимофея на то, чтобы он представил себя достойным делателем Божьим. E que maneja corretamente a palavra da verdade. И чтобы он проповедовал Слово Божье корректно и правильно. Ele alerta contra conversas ímpias e vazias. Он выводит на то, чтобы удаляться от пустословия. Que se espalha como uma doença, né, que destroem a fé de alguns. Чтобы уходить также от каких-то болезней, которые разрушают веру других. Interpretações forçadas, fazer o texto dizer aquilo que não diz. Те объяснения, скажем так, немножко насильственные, те, которые говорят о том, что не является истиной. Forçando o que o texto não diz para convencer as pessoas daquilo que eu acredito. Насилуя этим текстом и объясняя другим то, как я в это верю. Como o conceito bíblico de família, por exemplo. Так как строение семьи. Voltamos aí a 1 de Coríntios, capítulo 11. Перейдем к 1 Коринфянам, 11 глава. 1 de Coríntios, capítulo 11, 11 и 12 стих. do versículo... o que me interessa neste texto não é ler o texto todo, Что меня интересует, это не интересует читать весь. mas seria observarmos algumas coisas e alguns pontos culturais. Но то, чтобы понаблюдать за некоторыми точками соприкосновения культурными. O que é exequível nos nossos tempos de hoje. Те, которые можно исполнять и в наши времена. O que seria apenas um ponto cultural Не только, чтобы это было культурным e значением. como aplicamos este texto para o século 21. То, как мы можем применить этот текст в 21 веке. Porque o texto trata sobre como as mulheres devem apresentar-se na igreja. Потому что текст говорит о том, как женщины должны представляться в церкви. E há algumas coisas que Paulo fala aí, que nos nossos tempos de hoje, И
И есть те вещи, которые говорит Павел, то те вещи, которые в наше время. Se fosse aplicarmos como tal e qual o texto diz, Если мы будем внедрять этот текст точно так, как он говорит, talvez faríamos um impacto social bem absurdo na sociedade que vivemos. возможно, это будет абсурдный импакт в то время, в которое мы живем. E ainda hoje pessoas que veem esse texto literalmente И есть люди, которые читают и принимают этот текст буквально obrigam que as suas senhoras andem tampadas и заставляют своих жен ходить покрытыми или закрытыми полностью. e criam e interpretam o texto de uma maneira que fazem com que o evangelho seja pesado. И объясняют этот текст таким принципом, что Евангелие становится тяжелым. Como se eu tivesse que pagar uma penitência para se aproximar-se do Senhor. Так как будто я должен что-то платить сильно большое для того, чтобы приблизиться к Богу. Como se o evangelho fosse algo que deve suar, deve doer na pele. Как будто то Евангелие это что-то такое, что должно чувствоваться болью на своей коже. E são coisas que nós precisamos, como cristão, ter muito cuidado И это то, что мы должны быть очень внимательными как христиане na aplicação do texto, на внедрении или на применении текста. porque senão perderemos uma boa parte dos nossos membros. Потому что если мы не потеряем половины или большей части своих членов, A igreja ficaria estacionada. то церковь останется стоящей. A maioria dos jovens, quando completar 18 anos, a sua maioridade fogem da igreja, И большинство из молодежи, достигая 18 лет, уходят из церкви. porque não falamos a linguagem deles. Потому что не говорим на их языке. Não há conexão. Нету соединения. Leiam comigo, por gentileza. Прочитаем вместе с нами. 1 de Coríntios, capítulo 11, a partir do versículo 1. Diz assim: E louvo-vos, irmãos, porque em tudo vos lembrais de mim e retendes, né, os preceitos como vos entreguei. Mas quero que saibais que Cristo é a cabeça de todo varão, e o varão a cabeça da mulher, e Deus a cabeça de Cristo. Будьте подражателями мне, как я Христу. Хвалю вас, братья, что вы все мое помните и держите предание так, как я передал вам. Хочу также, чтобы вы знали, что всякому мужу глава Христос, жене глава муж, а Христу глава Бог. Todo homem que ora ou profetiza, tendo a cabeça coberta, desonra a Deus a sua própria cabeça. Mas toda mulher que ora ou profetiza com a cabeça descoberta, desonra a sua própria cabeça, porque é como se estivesse rapada. Всякий муж, молящийся или пророчествует с покрытой головою, постыжает свою голову. И всякая жена, молящаяся или пророчествующая с открытой головою, постыжает свою голову. Ибо это тоже, как если бы она была обритая. Portanto, se a mulher não se cobre com véu, tosquia-se também. Mas se para a mulher é coisa indecente tosquiar-se ou rapar-se, que ponha o véu. Ибо если жена не хочет покрываться, то пусть и стрижется. А если жене стыдно быть остриженной или обритой, пусть покрывается. O varão, pois, não deve cobrir a cabeça, porque é a imagem e glória de Deus, mas a mulher é a glória do varão. Porque o varão não provém da mulher, mas a mulher do varão. Итак, муж не должен покрывать голову, потому что он есть образ и слава Божия, а жена есть слава мужа. Ибо не муж от жены, но жена от мужа. Porque também o varão não foi criado por causa da mulher, mas a mulher por causa do varão. Portanto, a mulher deve ter sobre a cabeça sinal de poderio, por causa dos anjos. И не муж создан для жены, но жена для мужа. Посему жена и должна иметь на голове своей знак власти над нею для ангелов. É interessante esse texto, Очень интересный текст, porque nós vemos aí algo cultural muito forte da época. потому что мы видим здесь что-то
важное культурное того времени. Tradições e culturas que deviam ser guardadas para transmitir algum respeito à comunidade local. Те культурные традиции, которые должны были быть передаваемыми в своих поколениях для того, чтобы показывать то, что должно было быть. E é interessante que Paulo coloca como uma cronologia entre quem veio primeiro e quem veio depois. И очень интересно то, как Павел показывает хронологию, кто пришел первым и кто потом. E dentro do mundo teológico nós questionamos e falamos sobre estes assuntos e criamos conceitos e preconceitos. И внутри теологического понимания мы все это изучаем и смотрим на это и понимаем, какие мы расположения и предположения к этому имеем. E usamos este texto para poder abaixar o valor do sexo feminino. И используем эти тексты для того, чтобы опустить род женский. Desmerecer o sexo feminino e colocar como se fosse inferior ao homem. Показать, как будто женщины, они меньше достойны и вместо мужа. Mas Deus jamais colocou ou criou alguém para que fosse inferior a outro. Но Бог не сотворял бы того, чтобы он был меньшим перед другим. Porque se fosse num processo em sequência de criação, Если бы это было в процессе последовательности творения, se eu fosse mais importante porque fui criado primeiro que a mulher, если бы я был более важным, потому что я был сотворен раньше женщины, e a mulher inferior porque foi criada depois, и она меньше, потому что она была сотворена потом, seguindo esta ordem cronológica, следуя этому хронологическому порядку, chegaríamos à conclusão de que os animais são mais importantes que nós. мы пришли к выводу, что животные более важны, чем мы. Porque os animais foram criados primeiro que nós. Потому что они были сотворены раньше, чем мы. Logo, seguindo esta linha de raciocínio cronológico, os insetos e as plantas e os vegetais também são mais importantes que nós. И следуя этому размышлению в этой хронологии, то насекомые и растения, они более важны, чем мы. Porque também foram criados primeiro que nós. Потому что также они были сотворены раньше, чем мы. Mas ao seguir lendo o texto e respeitando a linguagem do próprio texto, nós temos algumas respostas. Но читая дальше текст и размышляя то, как текст написан, то мы находим ответ. O versículo 11 e 12 traz uma resposta perfeita para esta dúvida, 11 и 12 стих приносит нам отличный ответ на это сомнение, para este questionamento. на этот вопрос. E o texto diz assim, versículo 11: 11 стих говорит следующее. Todavia, nem o homem é sem a mulher, nem a mulher é sem o homem no Senhor. Ah? Впрочем, ни муж без жены, ни жена без мужа в Господе. Porque como a mulher provém do homem, assim também o homem provém da mulher. Ибо как жена от мужа, так и муж через жену. Mas tudo vem de Deus. Все же в Боге. Assim diz o texto. Это то, что говорит текст. Pois então somos todos diferentes, Итак, то, что мы все разные, com papéis sociais diferentes, с разными социальными задачами, mas perante Deus somos todos iguais. но перед Богом мы все одинаковые. Não há inferioridade. Нету никакого уменьшения. Uma coisa é verdade. Одно истина. Deus criou homem, То, что Бог сотворил мужчину, dois gêneros, Ishi e Isha. Homem e mulher. человека, мужчину и женщину. Ok? Estamos de acordo? Ok. Ok. Descrições importantes. Важное описание. É importante também distinguir Очень важно то, чтобы определить o prescritivo предписание. Quer dizer, significa que pode indicar que perdeu a validade. То, что может указывать на то, что потеряло свою ценность.
Por exemplo, o pastor está ficando velho. и время. O prazo de validade já está a passar, ok? Yeah. Срок годности ушел. O iogurte está na prateleira do supermercado. Так как йогурт на полке в магазине. Dia 5 de setembro passou a validade. 5 сентября прошел срок годности. Foi prescrito, já não serve mais. То есть это было предписано, а то уже дальше он не годен. Algumas coisas dentro do texto bíblico temos que adaptar seguindo a homilética, adaptando-os para o dia de hoje. И некоторые тексты из Библии мы должны, следуя амилетике, применять сегодняшний дня. E percebendo o que é descritivo. И понимая то, что это как описание. O que é descritivo? Что такое описание? O que o texto está dizendo? То, что текст говорит мне. Sobre o que o texto está falando. О чем текст говорит? O que eu posso aplicar descritivamente na minha vida? Что и как я могу применить это описание в моей жизни? O que esse texto me diz? Что этот текст говорит мне? Distinções importantes. Важные определения. Dentro do texto é importante distinguir o que é cultural Внутри этого текста важно определить, что такое культурное e o que é permanente. и что постоянное. O que está chegando aos meus ouvidos hoje, o que esse texto me diz hoje, agora. Что попадает в мои уши и что текст говорит мне теперь, сейчас. Exemplo básico é esse texto de Coríntios. И основной и базовый пример это то, что говорится в Коринфянам. Muitas coisas foram execuíveis naquele tempo, Многие вещи должны были быть исполнены в то время, mas o princípio moral de haver valores, de valer respeito dentro da casa de Deus, но моральные принципы внутри морального закона Божьего, continuam até hoje. они продолжают быть сейчас. Dentro da casa do Senhor há que haver ordem, Внутри Дома Божьего должен быть порядок, há que haver respeito, должно быть уважение, há uma roupa especial, должна быть особенная одежда. uma maneira de estar especial. И манера, то, как пребывать особенно. Eu, quando era jovem, usava muito chapéu, gorras. Я когда был молодым, очень много использовал кепку. E ainda quando comecei o primeiro ano de teologia, И тогда, когда начал первый год изучения теологии, tinha um professor de grego que chamava Miguel Ángel Roth. у меня был учитель по греческому языку, которого звали Homem muito... Miguel Ángel. Микеланджело. Yeah. E eu chegava com a minha gorra, com o estilo rap, И я приходил в своей бейсболке в стиле рэпа, entrava na aula, sentava com o meu chapéu, заходил на урок, садился в кепку. e o professor apontava o dedo para mim: Valdinei, tira o boné já. И профессор указывал на меня пальцами и говорил: Владимир, сними уже кепку. E eu, ok. Как этого не хотелось. Tirava tradições, То есть традиции, costumes, привычки, princípios, основы. eles fazem parte da nossa sociedade. Это является частью нашего общества. Não esquecer que os temas relacionados com a família, por exemplo, na Bíblia, Не забывать также и того, что имеет в виду семья в Библии. podem ser considerados desde diversos pontos de vista. Это также может быть определенно с разных точек зрения. Alguns pontos a ter em conta. Некоторые точки мы можем посчитать. O papel da família na sociedade. Задача семьи в обществе. Os valores jurídicos, né? Юридические ценности. Os princípios éticos. Этические принципы. Os princípios espirituais. Также и духовные принципы. Os princípios eclesiais. Также De igreja. Religiosos. Ok? религиозные. Pois o que se entende por família? Как мы понимаем семью? Como entendemos esta ideia de família na Bíblia? Как мы понимаем идею семьи в Библии? A palavra família, ela não tem a mesma carga, né, emotiva
слово «семья» не имеет тоже ту же задачу para todas as pessoas. для всех. Há pessoas que não têm família sequer. Есть люди, которые не имеют семьи. Quem se ocupa ou quem dá atenção para as pessoas idosas, por exemplo? Те, которые тогда занимаются и придают внимание пожилым людям. Há famílias clássicas que incluem os avós, os tios, os sobrinhos Классические семьи, которые имеют дедушек, бабушек, племянников, теть. e outros que têm também parentes vivendo, alguns sobre o mesmo teto. И есть также те семьи, которые имеют родителей, которые живут под одной крышей. E a família não está formada somente por pai, mãe e filhos. И семья не состоит всего лишь отец, мать и дети. Há casamentos separados, Также есть семьи разделенные, há divórcios есть разводы com e sem filhos. с детьми без. E com famílias divididas ou recompostas. И разделенные семьи или... Опять же, разделенные. É a realidade que vivemos hoje. Это та реальность, в которой мы проживаем сегодня. Há filhos que perderam seus pais Есть дети, которые потеряли своих родителей. e outros que nunca os conheceram. И есть другие дети, которые никогда не знали своих родителей. A palavra família, ela viria de acordo com a opinião de alguns estudiosos, И слово «семья», оно приходит с понимания исследователей, ela vem da expressão famel, приходит из слова «фамел», uma palavra latina que significa servo, это латинское слово, которое означает «слуга», que por sua vez está relacionada à palavra fome. то, которое имеет Interessante. отношение к слову «голод». No latim clássico, essa palavra tem ela se torna famulus, В классическом латинском языке это слово превращается в слово «фамус», que também significa literalmente servo и которое означает буквально «слуга» ou escravo. или «раб». Mas nós não somos escravos uns dos outros. Но мы не являемся рабами друг другу. Designando alguém que depende do seu senhor para moradia, Отводя другого к тому, чтобы быть зависимым к своему господину в жительстве, que depende do outro também para vestuário, также и в одежде, para alimentação, и в еде. e assim nos ajudamos mutuamente. И так мы помогаем себе друг другу в множественных случаях. No pensamento latino, a família era patrimônio de paterfamilias. В латинском понимании слово «семья» имело значение родительства E incluía parentes consanguíneos e servos. и внедряло в себя кровных родителей и слуг. Ao fundar uma nova família, Чтобы основать новую семью, o homem contribuía com patrimônio, né? Мужчина влагал что-то, чтобы быть Proporcionando recursos, имущество. Это Yeah. proporcionando recursos, proporcionando segurança. Представляя защиту и Yeah. E a mulher contribuía com o casamento, com filhos. И женщина отдавала то, чтобы заниматься детьми. Vamos dar uma olhadinha agora no conceito bíblico de família, ok? Посмотрим сейчас относительно семьи в Библии. Infelizmente, nos tempos de hoje, Но, к несчастью, в наши времена das piores tragédias entre família наихудшей трагедией внутри семьи é nós termos o sentido de propriedade. у нас идет смысл личного имущества. Ter o seu cônjuge como meu. Имеем своих супругов как мое. Propriedade, minha mulher, Мое личное имущество. meu homem.
Ah? Муж A expressão espanhola te quero выслал по-испански «хочу тебя», como se fosse um sentido de te quero, meu objeto, то есть это как мой объект. isto meu, não tens desejo de escolha. Вот это мое, и у тебя нету никакого варианта выбора. E dentro do conceito bíblico, И внутри Совета Божьего cada pessoa é cercada de um universo de sonhos, каждый человек окружен вселенскими мечтами, de objetivos, de lutas, целями и всякой борьбой. e ninguém é propriedade de ninguém. И никто не является частной собственностью. Nem os pais são donos dos próprios filhos. Даже родители не являются Já imaginaram? своих детей. Nós criamos os filhos para o mundo. То есть мы имеем детей для мира. Gênesis diz: deixará o varão a sua casa e se juntará com uma outra carne. В Бытие говорится, оставит муж родителей своих и присоединится к другой плоти. Nem os próprios filhos nos pertencem. Личные наши дети, они не принадлежат нам. Salmo 127, por exemplo, versículo 3. Ok. Salmos 127. É pequenito. Quantos versículos tem? Ok. É um só. É um versículo só. versículos quantos? Tem 5. Então, okay. 126 в русском варианте. Versículo 3. Третий стих. Pode ler em russo já direito. Eis que os filhos são heranças do Senhor, e o fruto do ventre, o seu galardão. Вот наследие от Господа, дети награда от Него, плод чрева. Por isso, nem os próprios filhos nos pertencem, Поэтому лично, то есть наши дети не принадлежат нам. nem os maridos são donos das esposas. И также и мужья не являются хозяевами своих жен. 1 de Coríntios 7, 1 Коринфянам, 7 глава, versículo 4. 4 стих. A mulher não tem poder sobre o seu próprio corpo, mas tem-no o marido. E também, da mesma maneira, o marido não tem poder sobre o seu próprio corpo, mas tem-no a mulher. Жена не властна над своим телом, но муж. Равно и муж не властен над своим телом, но жена. Portanto, nem os maridos pertencem à mulher, como o sentido de propriedade, Поэтому мужья не принадлежат женам как частная собственность. nem as mulheres pertencem ao marido, Также и жены не принадлежат мужьям как no sentido de objeto, de это в понимании как объект. somos todos membros da família de Deus. Все мы являемся членами семьи Божьей. Efésios capítulo 2, versículo 19. Ефесянам 2:19. Assim que já não sois estrangeiros nem forasteiros, mas co-cidadãos dos santos e da família de Deus. Итак, вы уже не чужие и не пришельцы, но сограждане святым и свои Богу. Somos família de Deus. Мы являемся семьей Божьей. Vivemos com a nossa esposa, vivemos com o nosso marido, Мы живем со своей женой, жена живет со своим мужем. mas o pilar principal da casa deve ser o próprio Deus. Но основная поддержка колонна – это Бог. Devemos ter a consciência de que Deus nos confiou algo precioso Мы должны понимать, что Бог дал нам что-то очень ценное, que pertence a Ele. то, что принадлежит Ему. A estrutura familiar tem, eu escolhi 4 eixos. Структура семьи очень важна, имеет 4 основы, которые я избрал.
que podem ser ordenados assim: 4 оси, которые я избрал, которые могут быть расставлены так. a conjugalidade, Супружество, a parentalidade, родительство, a filiação быть детьми e a fraternidade. и брат. 4 eixos principais que têm que estar presente no nosso lar, 4 основные оси, которые должны присутствовать в нашем доме. que temos que almejar e buscar para que tenhamos uma relação saudável. Мы должны искать этого для того, чтобы у нас были здоровые отношения. Existem vínculos fortíssimos que unem a família. И существуют основные и очень важные принципы, которые соединяют семью. Existem coisas que acontecem que nos magoam, que nos ferem. Существуют также и вещи, которые ранят нас и обижают. Levar uma bufetada emocional dos que são de fora é diferente. Получить удар от того, кто является где-то вне нашего дома, это совсем Ser ofendido pelos que são de fora já é esperado. быть обиженным кем-то извне, это ожидаемо. Mas sofrer e ser massacrado às vezes pelo que é parte da nossa casa é doloroso. Но быть обиженным и раненым кем-то из своей семьи, своего дома, это очень больно. Nós somos um projeto de Deus, um projeto divino. Мы являемся Божьим проектом и божественным. As famílias foram fundadas, o projeto de família é algo divino. И проект семьи это что-то божественное. Por este motivo que nós estamos sendo atacados por todos os lados. Поэтому нас атакуют со всех сторон. As famílias e a forma tradicional familiar está em jogo. Семьи и традиционные семьи, они сейчас находятся под игрой. Devemos fortalecer os nossos laços parentais, Мы должны укреплять наши родительские узы. buscar e resgatar os nossos amados, salvar a nossa casa, Искать и для спасения наших любимых. pregar o evangelho eterno primeiramente aos nossos amados, Проповедовать вечное Евангелие, во-первых, нашим любимым. primeiramente aceitando como eles são, Во-первых, принимая их такими, какими они есть. com os seus traumas de infância, С ихними детскими травмами, com a sua ira, с ихней злостью, com a sua rebeldia por vezes, dependendo da idade. с ихней упертостью, которая у них часто происходит. Conduzido pelo respeito e pelo amor parental, Быть ведомыми уважением родительским, desenvolvendo uma ajuda mútua, развивая это все бескорыстное, motivada pelo amor. для того, чтобы быть смотивированными любовью. Muitas vezes estamos preocupados como igreja em fazer grandes missões. Иногда мы очень переживаем для того, чтобы совершать какие-то великие проекты в церкви, Grandiosas campanhas evangelísticas. большими евангельскими кампаниями. E nós temos uma grande missão И у нас есть большая миссия. ao nosso lado, Это наша семья, dentro da nossa casa, внутри нашего дома, dentro do nosso grupo familiar. внутри нашей семейной группы. Quando Deus criou Adão e Eva, Когда Бог сотворил Адама и Еву, lhes confiou a responsabilidade Он вручил им ответственность de crescer, multiplicar-se, размножаться, encher a terra e governá-la. расти и наполнять землю и управлять ей. Há uma grande responsabilidade, Есть великая ответственность. uma responsabilidade familiar que, além da procriação, Ответственность семьи не только личная, inclui o dever de cuidar e proteger ao seu redor. это также и внедряет в себя должность, чтобы заботиться и защищать свое окружение. E de ensinar, educar seus filhos. Учить и воспитывать своих детей. E se tiver também alguns descendentes. И также те свои пришельцев, если они есть таковые в вашем доме. Mais algumas frases de Ellen White
e concluímos, ok? И еще несколько фраз из Елены Ваги закончим. A importância do lar. Важность дома. El Hogar Cristiano, ok? Eu tirei do livro espanhol, página 11 e 14. Tranquilos que não vou ler a página inteira. Не переживайте, не буду читать целую страницу. Já temos fome, ok? O lar é o coração da sociedade, da igreja e da nação. Дом или семья является сердцем общества, также церкви и нации. Pois é, a nossa casa é o coração da nossa sociedade. Да, то есть наш дом это является сердцем общества. O que seria das igrejas sem as famílias? Что бы собой представляли церкви, если не было семей? O que seria de uma nação sem os jovens e também sem a sabedoria dos velhos? Также, что бы представляла из себя нация, если бы не было молодежи и также и пожилых людей в этой нации? O vínculo da família é o mais íntimo, o mais terno e o mais sagrado da terra. O vínculo da família. Задача семьи более интимная или близкая и также терну. Это что? Já tá? Mais Ok. terno. Ok. Carinhoso. Terno carinhoso. Более ласковая и священная на земле. Ok. И mais sagrada. Ok, mais sagrado da terra, é isso. E mais uma família bem ordenada e disciplinada influencia mais a favor do cristianismo do que todos os sermões que se podem pregar. Одна семья, хорошо организована и дисциплинирована, она влияет больше в сторону христианства, чем все проповеди, которые могут быть проповеданы. Lar bem estruturado, То есть хорошо организованная семья, vivendo cristianismo saudável, проживая здоровое христианство, faz uma melhor obra do que qualquer grande pregador. делает более великую работу, чем какой-либо проповедник. Como proposta de desafio, Как предложение и вызов. você está preparado ou está preparando a sua família para ressuscitar e se encontrar com Jesus para a eternidade? Готовите ли вы вашу семью для того, чтобы воскреснуть и встретиться со Христом в вечности? Você está desenvolvendo um sentido de pertencer a um Deus Todo-Poderoso junto da sua família? Развиваете ли вы то состояние, чтобы принадлежать и присутствовать вместе с Богом в отношении этого? Se você está desenvolvendo isto, Если вы развиваете это, estamos num caminho excelente. то мы находимся на прекрасном пути. Estamos buscando a excelência, И мы ищем этого прекрасного. porque fazemos parte da família de Deus. Потому что мы являемся частью семьи Божьей. Deus não te criou para ser inferior a qualquer outra pessoa. Бог не сотворил тебя для того, чтобы ты был меньшим, чем кто-то другой. Deus te tem como uma das pessoas mais importantes deste mundo. Бог смотрит на тебя как на наибольше ценного человека в мире. Por este motivo, Ele entregou o seu Filho По этому мотиву Он отдал Своего Сына, para salvar a sua vida, для того, чтобы спасти вашу жизнь, para que hoje pudesse entrar desta porta para dentro для того, чтобы вы сегодня могли входить этими дверями сюда внутрь e prestar este culto и присутствовать на этом служении. de adoração ao nosso grandioso Deus. Относительно хвалы и прославления нашего великого Бога. Que Deus abençoe grandiosamente a sua família. Пусть Бог благословит великими благословениями вашу семью. Que Deus derrame sobre a sua casa uma bênção especial. И пусть Бог изольет особенное благословение на вашу семью. E que você possa perceber Чтобы вы могли понять, que Jesus te chama что Иисус зовет a cada dia, каждый день, a cada hora,
каждый час, a cada segundo. каждую секунду. Ele está te convidando para andar nos caminhos dele. Он приглашает тебя, чтобы ты ходил Его путями. Este é o nosso desejo. Это наше желание. Isso é o que nós buscamos em Cristo Jesus. Это то, чего мы ищем в Иисусе Христе. Amém. Аминь.